Массовой информации, почему сессия а, назначается ну, на каждый день, то есть на 12, на 13, на 17. Тут две причины. Основная причина это продолжались переговоры с а, Углгазом по вопросу, какие все-таки суммы нужно проголосовать на неочередной сессии. Вообще цель сегодняшней сессии, одна единственная, это запустить эту на Московскую. Проблемы, которые есть, они, вы их все рассматривали на комиссии, вы знаете их нюансы. Нюансы заключаются в том, что заблокированы счета теплоэнерго, все деньги в процентном соотношении 80, не помню, сколько, 4%. Все поступающие деньги уходят на повышение старых предыдущих долгов, новые долги, которые накапливаются, нарастают. Без их погашения невозможно, э -э -э ну, нам городу обещали не включать отопление, не только нашему городу, По всем городам такая же проблема сегодня существует. И поэтому основная цель проведения сегодняшнего неочередного сессии заключается в том, чтобы дать возможность начать отопительный сезон. Начать. И сегодня вы примете решение, я надеюсь, что вы примете решение о том, чтобы, э, там, по моему, сумму в районе 4 миллионов гривен, денег городского бюджета, которые могли бы пойти на э, освещение, на дороги, на ремонты, на благоустройство. И именно эти деньги вы должны будете выделить сегодня теплоэнерго для того, чтобы отопительный сезон начался вовремя. к сожалению, сегодня ситуация выглядит так, другого варианта нет, сорвать отопительный сезон мы просто не имеем права, насколько я понимаю. И причина, почему мы сегодня собрались так рано, 8 часов, это я обратился к исполняющим обязанности городского вы знаете, что существует сегодня провокационное заявление о том, что приезде народных депутатов всевозможных, а их задача сорвать простое техническое мероприятие, как сессия городского совета с вышеперечисленными вопросами, вы знаете, что, к сожалению, по огромному, по сегодняшней вот этой нашей жизненной традиции, если, допустим, как это бить народного депутата, может только народный депутат. Да, да к сожалению, мы живем сегодня в таких реалиях. Поэтому я считаю, что если бы такое произошло, то я думаю, просто должен был. что касается... Начался у нас политический сезон, вы видите, что активизировалась радикальная партия, активизировались сегодня наши противники, вы знаете, что раскачивают они сейчас вот эту надуманную ситуацию по одному из хозяйственного московского района. Доходили наверняка для вас эти слухи. Я специально сегодня остановился от решения этой проблемы объясню вам почему. Потому что первый раз, когда Гайворонский раскачать ситуацию в прошлом году, по-моему, да, по, -по, по и они обратились ко мне там, явно. Смотрите, в чем вопрос? Вопрос в том, что Верховный Совет внес изменения в систему регистрации, за которую, кстати, голосовал господин Лешко и прочие его там товарищи по фракции, а я не голосовал, согласно которой реальная сегодня собственность любого человека, любая собственность, квартира, машина, угодно да, могут быть в тупую, переписано в любом месте Украины. Сегодня повально по всей стране этим пользуются всевозможные там, э, махинаторы и прочие товарищи. Это факт, который мы сами создали, мы имеем в виду Верховную Раду, теми голосами, которые голосовали. Теперь эти же люди приезжают с этим бороться для того, чтобы э, значит, рассказывать нам, что кто-то там кому-то виноват. Сегодня э, первый раз, когда их там... Э, перерегистрировали землю, они обратились ко мне. Когда они обратились ко мне, я в этот вопрос вмешался. Мы разрулили эту ситуацию, как я в не качал. Мы ее сняли с повестки дня. В этот раз он не захотел обращаться, спровоцировал этот конфликт. Сегодня он активно пытается значит, бездоказательно втягивать меня. Я ему говорю, что и там говорю, что, я не буду принципиально вот заходить, хотите там, вот что хотите, там то и делайте. Хоть там это сам. Застрелитесь там все вместе взяты. Единственное, что мое обращение к правоохранительным органам сегодня, это то, чтобы любые конфликты решались путем закона, через суд, через органы, через... Если у нас, если мы говорим о том, что у нас существует государство, если мы говорим о том, что все у нас анархия, тогда каждый спасайся, кто как может, и все решают вопрос Теперь коротко по нашим планам. Мы продолжаем, несмотря на отсутствие денег. Вы знаете, сейчас готовится бюджет Украины, который нам преподнесет еще массу сюрпризов. Нам пока удается выпихнуть финансирование ПТУ нашего, которое тянуло там до 7 миллионов гривен да, на, вроде бы, его на областной бюджет финансирование. С другой стороны, подбрасывают финансирование осветленных вот этих субвенций, которые нам передадут только часть, которая включается в финансирование, оплату только лишь педагогического состава, а вот эти все работники технические переносится опять на нас с вами, ну, на наш городской бюджет. Вы а можете себе представить, а плюс, энергоносители. плюс энергоносители, и это опять же ударит по и без нашему скудному бюджету развития. Мы будем опять отсюда оплачивать эти все вопросы. Такой сегодня есть проект сейчас. В общем, пытаемся, государство максимально пытается все скинуть на местные бюджеты. А они, к сожалению, разные у всех. Есть большие города, у которых большие бюджеты, есть малые города. Московских малые бюджеты, и все это, безусловно, минус-минус от э, развития от города, которое сегодня э, как не есть, но происходит. Но наши планы по-прежнему все те же. По-прежнему у нас три основных проекта, которые мы пытаемся воткнуть в любое финансирование, областное, mm -hmm. государственное, э, частичное все равно будет софинансирование. И наше городское, это, э, знаете, вы сейчас идет обследование 13-й этой школы инструментальной на предмет того что-то делать или разваливать и переделать строить по новой и, ну, принять правильное техническое решение это площадь героев и это набережная, которая там большой проект который сегодня вот эти три проекта по городу, по городу основные которые мы рассматриваем и все остальные прочие которые есть безусловно в наши планы входят сегодня в конце хочу, чтобы время долго не занимать, еще раз обратить ваше внимание, что э, представьте себе хоть на минутку, если бы ситуация конфликта была сегодня на линии проведенных присяги мэра и депутатский корпус. Без депутатского корпуса любой мэр не в состоянии работать, принимать некие решения. Не только мэр. Представитель правительства не может без Верховной Рады провести ни одно решение. Областной совет, областная администрация без областного совета не принимает решения. При возникновении конфликтов, сейчас бы мы с вами э, занимались э, не включением города к отопительному сезону, а разборками, кто тут прав, кто не прав, кто и все, и все дели мы все в Это вопрос о том, что правильно ли все вы поступили тогда, когда э, ну, сегодня заняли конструктивную позицию по отношению к вашему же, нашему же городу. У меня все, спасибо.